Первое. Киев баскет заслуженная победа. Они объективно на данный момент сильнее нас. Это первое. Все разговоры вокруг баскетбола считаю нецелесообразными. Будут говорить не то количество фалов и так далее. Нет, объективно Киев сегодня сильнее. Поэтому желаю им удачи в финале. Считаю, что нам не хватило первое. Опыта. Потому что в каждой игре, без исключения, были допущены ну, глупейшие ошибки. Абсолютно глупейшие, которые, в принципе, заканчивались легкими очками соперника. Это было во всех четырех играх. Если одну мы вытащили дома, то остальные не смогли. Это говорит о том, что молодые украинские игроки никогда не чувствовали вот той степени ответственности, которая на них свалилась. Ни Юра Кондраков, ни Андрей Мироненко, ни Володя Шевченко не сыграли на своем уровне. Они наверняка могут намного лучше. И то, что не получилось, ну, их нельзя казнить. Они первый раз в такой ситуации. Конечно, жуткое разочарование. Жутко. Очень сильно хотелось вернуть серию домой. Очень хотелось. Но при этом хочу отдать должное Киеву. Они великолепно разобрали нашу игру, они практически нейтрализовали тренд, который забивал не свои очки, забивал очень сложные с большими-большими трудностями. И видно, что работа скаутинга поставлена, ну если не лучше всех в Суперлиге, то одна из лучших. По крайней мере, нас они разобрали по косточкам. Мы вынуждены были сбиться на несколько комбинаций. Почему? Потому что любая комбинация с большим количеством, чем две передачи, заканчивалась возле центра поля. Нас выдавливали. Мы не могли нагнетать. Да, нам не хватает габаритов, но при этом каждый раз грамотная игра Киева заставляла нас играть далеко от кольца. Ну и плюс абсолютно необъяснимая пятиминутка четвертой четверти, когда мы просто стали неуправляемыми. Никакие замены, никакие остановки не возымели действия. Ребята, каждый решил спасти игру. Да, это от большого желания. Да, это я не могу их за это обвинять. Мы, конечно, все это посмотрим, конечно, разберем, но это уже не имеет никакого значения. Еще раз хочу сказать, на данный момент Киев Конечно, смотрим, конечно. Не знали, кому готовиться, и сейчас не знаем, кому готовиться. Очень боюсь всего за одну вещь, за степень мотивации наших американских игроков. То есть в команде собраны ребята, которые всегда пытаются добиться максимума. Я очень рассчитываю, что их профессиональное отношение к делу не позволит им сыграть спустя рукава. Тем более, что Стас абсолютно правый, для Запорожья любые медали это из ряда вон. Поэтому э, мы однозначно хотим играть, мы по-прежнему имеем преимущество в свое поле. Я считаю, что в этой серии одной из роковых ошибок было то, что недонастроена первую игру. У нас была серия достаточно удачных игр в конце чемпионата. И МАП мы вроде как обыграли по делу. И э, была какая-то внутренняя уверенность, что вот сейчас мы чуть-чуть напряжемся, и у нас все получится. И нас за это Киев в первой игре наказал. И вот эта потеря преимущества своего поля ну, вот больно сказалась сейчас. Очень больно, потому что играть с ними а, на их площадке очень тяжело. К перерыву страшная статистика. Ближние 75 или 76, дальние 58. 9-5 там их было, что-то такое. А но играет команда, которая при агрессивной форме защиты попадает с процентом за 60, <laughs> очень тяжело. Да, у нас получилась третья четверть, кроме последней минуты, когда с плюс 7 мы из-за двух передач просто вернулись на плюс 1. И первые 5 минут, когда мы не попали 7 или 8 трехочковых подряд. При этом установки на трехочковые не было, только если открытый бросок. Большая часть бросков была не открыта. И ребята сейчас говорят, ну, очень хотелось. Поэтому следим за второй парой полуфиналистов. Я считаю, что это и та, и та команда сильная, и в матче за третье место, наверное, будет иметь преимущество тот, кто имеет большую мотивацию. Считаю, что у нас мотивация должна быть запредельная. Для нас игра в малом полуфинале ничем не будет отличаться. Да, может быть, где-то внутри мы хотели бы после регулярного чемпионата играть в финале, очень бы хотели. Но объективно матч за третье место – это как раз на данный момент наше место. Приятно то, что мы все равно поступательно движемся вперед. И когда нам а, раздавали авансы после регулярки, если вы помните, была ситуация такая, что за два или за три тура до конца мы были там третьими, уже не могли стать четвертыми, но о первом никто вообще не говорит. И только когда мы выиграли регулярку, нам начали раздавать авансы, которые тоже вот негативно сказались в первой игре с Киевом ДО. Работаем дальше, вам удачи и встретимся в следующем сезоне.